Так вот у нас фонарики светятся. Дина, а где дочурка твоя, Алиса? Хотела показать. Сжигаем розочки мои после дождя. Ну чё, давай еще. А? Сейчас кто со спутников смотрит. Ну и что, пусть смотрят. Ну мы... Давай. Сейчас моментом могут Мы приезжают. У нас как-то было в гаражах, я когда председателем была, у нас там соседи на соседнем гаражном участке жгли костер, и у нас пожарники приехали. Говорят, мы, говорит, все через спутник нам передали. Такой костер интересный был, разноцветный. Мы решили грушу сжечь, некогда заниматься. Как я обожаю и грозу. Смотрите, как летят мухи огненные. Все, да? Листья, все, там палки одна. Который я отпилила, да? Красота, красота. Котел такой, огненный котел. Как в этих-то... Вулкан. Лава. Огненные мухи полетели. Еще мы сарайку разобрали половину. Осталось вот только со счетчиком. Счетчик Что, на следующий выходной надо коробку покупать, на стул переносить, да? Для счетчика коробку покупать. Да, я почему и говорю, что... А сейчас дожди начнутся, там вообще не сжечь будет. Все сырое будет. Вообще вот то, что Кузя носится. Как. В общем, у нас тут место освободилось. И завтра мы заснимем, как у нас тут все стало. Все. Спасибо за внимание. С вами была Елена и моя семья. Пока-пока. Вы смотрите, сколько у нас. 13 градусов. А время еще у нас всего 9 часов вечера. Дуняша, пойдем, не трогай Дину. Пойдем. Пойдем к Олегу. Где у нас Олег? Пойдем, пойдем, пойдем. Ну пойдем к Олегу. Пойдем, пойдем. Пусть пробегутся еще. Да она не пойдет к костру. Ты что, она наоборот уводит от костра. Солнышко мое. Нельзя пока, моя лапочка, нельзя. Не, а то она ее в прошлый раз щенки когда были, я когда зимой костер жгла, вот здесь вот мангал стоял, она всех щенков повела на Мишкин участок, уводить стала от костра. Представляешь? Она не пойдет. Слава богу. А то эта скамейка уже задостала.
13 градусов на градуснике, Олег, слышишь? Ну, будет 12, там с половиной что-то.